Привет, друзья! Меня зовут Дмитрий, и вы на канале Дмитриев Сад. Сегодня у нас блог, и я рассказываю и показываю про работы на участке и дома. Сейчас зима у нас, и, конечно, на улице работы много не поделаешь, но хватает и дома. И вот хочу вам показать, чем я занимаюсь. Недавно мне подарили подарочек. Посмотрите, какая чудесная такая емкость для семян. Вот так она открывается. И вот здесь на магнитиках дверька такая, раз. И смотрите, как здесь удобно. Можно ставить пакетики с семенами. Причем уже подписано, то есть, да, вот, допустим, январь. И когда сеять семена, можно сразу, значит, поставить семена, вот, допустим, январь, да, и мы сеем там 4-я неделя января, допустим, там петунию на рассаду. Раз поставили, и все понятно, когда сеять. И распределили семена. Очень так смотрится хорошо, красиво, поэтому рекомендую посмотреть. Вот в магазинах продаются вот такие вот, значит, ящики для семян. Классная вещь, удобно и смотрится очень-очень так, смотрите, как красиво, прям по-огородному. Поэтому вот такой подарочек очень мне нравится. Буду расставлять свои семена. Дальше показываю урожай свой. Вот вчера еще огурчиков собрал немножко. Крош. Огурчик выращиваю в домашних условиях. Уже вчера мы вечером кушали. Вот еще осталось. Вот такие небольшенькие огурчики. Но их много-много на кусте. Гроздями висят. И в теплице сею, и в домашних условиях выращиваю. Кстати, по вкусу в домашних условиях ничуть не хуже, чем в теплице получаются огурцы. Ароматные, сладенькие. Намного вкуснее, чем из магазина. Вот поэтому будем кушать сегодня. Вот обед у нас, кстати, после съемок запланирован. Будем обедать. Огурцы пойдут. Так. Что еще хочу показать? Еще хочу показать перец. Вот посмотрите, какой перчик. Это, значит, перец Ники. Перчики небольшие плоды красного цвета, и обычно все усыпано этими плодами. Уже есть завязь, но часть завязи осыпается, я заметил. Почему так происходит? Уже здесь перчику очень тесно, нужно емкость побольше. Здесь литр, буду делать перевалку на днях в 2-литровые емкости, может даже 3-литровой емкости, чтобы хватало места корневой системе, иначе зависть будет вся осыпаться. Значит, чтобы перец не тормознул в росте, еще буду применять, покажу вам вот такую штуку, я давно про нее не рассказывал. Значит, Mixlink органоминеральный комплекс, стимулятор. Значит, можно использовать даже как удобрение. Во-первых, стимулирует развитие корневой системы, ростовые процессы активизирует, и еще можно использовать как удобрение, делать такие легкие подкормки. Я совсем про него забыл. Как раз таки вот для выращивания домашнего огорода, я думаю, что он идеально подходит, в отличие от многих удобрений. Почему? Различные удобрения, особенно минеральные, они могут очень почву засолять. Соли все-таки, да, и это угнетающе будет действовать на растения. К тому же можно переборщить с дозировкой. Вот один огурец у меня так пострадал. Я использовал, казалось бы, даже не минеральное удобрение, органическое, но чуть больше высыпанул, и начали подгорать листья. А с микслинком все-таки проще работать, да? Можно контролировать дозировку. Здесь по инструкции все указано, как разводить. Поэтому буду после пересадки сразу же перчик вот этим микслинком подкармливать. Кстати, микслинк подходит еще для рассады. Когда вы рассаду распихируете, очень хорошо микслинком пролить, и будет лучше приживаться, лучше укореняться. Ну, еще одна такая очень важная сейчас работа в саду. Рекомендую, кстати, зрителям наведаться к себе на дачные участки, в сады. Активно пошли ходить зайцы по садам. У нас была небольшая оттепель, образовалась на поверхности снега такая корочка, и зайцы уже в саду тут как тут. Начали подгрызать деревья. Хотя деревья я заматывал с осени, но очень высокий снежный покров, и зайцы все-таки до ветвей достают. Значит, как с ними бороться? Ну, первый вариант — это, опять же, повыше крону закрутить, но уже там скелетные ветви пошли, это очень неудобно. Морозом лазить по снегу, все это заматывать, холодно, неудобно, ну, и долго это делать. Значит, есть более простой способ, значит, я сам его придумал. Смотрите, у меня вот такая банка аджики здесь стоит, здесь острый перец халапеньо, перекрученный с чесноком. Значит, и зайцы не любят очень резких запахов. Запаха нафталина, запах дегтя их отпугивает, и запах чеснока
с острым перцем. Поэтому я взял вот такую пол-литровую банку, на 10 литров хорошо теплой такой воды все это размешал и залил в опрыскиватель. И пошел все вот эти деревья в саду обработал. И скажу вам, что уже вот 4 дня ни одного зайца в саду нет, никаких следов, все, перестали ходить. Резкий запах их отпугнул. И еще важный момент. Вот в эту смесь уже, да, в раствор я добавляю чуть-чуть подсолнечного масла, где-то грамм 100. Тогда лучше этот раствор на ветвях закрепляется, вот этот запах. Не смывается снегами и дождями. Значит, если нет у вас такой вот аджики, да, можно сделать проще. Значит, берете стакан молотого перца острого, стакан перекрученного через мясорубку чеснока и 100 грамм растительного масла. И опять же все на 10 литров теплой воды. Почему теплой? На улице мороз, холодно, и если размешать холодной водой, у вас замерзнет распылитель в опрыскивателе, не сможете обработать. И именно вот хорошо теплую воду, такую достаточно горячую. И тогда, значит, вот этот распыл не замерзнет, вы сможете обработать. И все, обработал я сад, и все хорошо. Нет никаких пока что зайцев, к счастью, надеюсь, и не появятся. Потому что вот несколько ночей назад, как я говорю, выходил 4 раза за ночь с палкой и бегал по саду, гонял зайцев. Вот только отгонишь, все, нету. Выходишь через полчаса, уже опять бегают по огороду. Причем по 2, по 3 штуки, целыми стадами. Вот они прям прибегают в сады и все это подгрызают. Значит, еще кое-что вам покажу. Значит, перекись водорода. Что хочу про нее сказать в этом ролике. Скоро мы будем сеять семена. И, конечно же, первые высеваются это перцы. Вот как раз-таки для перца я вам рекомендую приобрести перекись водорода, чтобы она у вас в запасе была. Дело в том, что у перца очень такая жесткая оболочка семян. И если высевать перцы, значит, с сухими семенами, они очень долго всходят. И зачастую вот эта оболочка, когда семена проросли, да, она не сбрасывается с листочков, плотно держится. И в итоге мы ее отрываем, повреждаем листочки, и вот эти сеянцы плохо потом развиваются. Значит, чтобы вот таких проблем не было, перец лучше всходил, вот я рекомендую замочить в перекись водорода. 1 чайная ложечка на стакан воды. Ну, стакан обычный 250 граммов, советский, вот этот граненый. 1 чайная ложка. Разводим вот эту 3% перекись с водой, замачиваем семена. На полчаса, даже на час можно замочить спокойно. Достали, промыли водой и можете высевать. А можете проращивать. Я все-таки предпочитаю проращивать. Сразу видно, какие семена не всхожие, какие раньше всех проросли. И почему это важно? Вот замечать, какие семена первые проросли. Самый ранний и лучший урожай дадут именно те семена, которые быстрее всех проросли. Вот поэтому, если вы собираете свои семена, у вас много семян, но не жалко их там выкинуть, да, замочили в тряпочку семена и увидели, ага, вот эти семена уже с такими хорошими корешками, мы их высеваем. А те семена, которые только наклевываются, либо вообще не наклюнулись, сразу же их выбрасываем. Они дадут хуже урожай и более запоздалый урожай. А вот эти с проросшими более ранний. Еще вам покажу грунт для рассады. Я уже буду заносить грунт для рассады из теплицы в дом. Вот, потому что нужно вносить уже триходерму в этот грунт, подготавливаться к посеву. После 15 февраля я уже начну потихоньку сеять перец, сеять баклажаны, лук-порей и сельдерей. Вот эти культуры в первую очередь я уже буду высевать. Вот, что касается ранних сортов перца для открытого грунта и острого перца, его тоже выращиваю в открытом грунте, я их буду сеять позже, ориентировочно в начале марта, может быть даже ближе к середине марта, потому что их высаживают в открытый грунт во второй половине мая, когда минует угроза возвратных заморозков, а переросшая рассада приживается хуже. И еще вот такой один лайфхак вам расскажу. Вот этот перец, который у меня растет дома, я его выбрасывать не буду. Затем я его высажу в теплицу. Перец на самом деле можно выращивать не 1 год. Можно и 2, и 3 года выкапывать куст с теплицы, домой заносить, затем весной опять высаживать. И вот этот кустик, даже в разгар плодоношения, он будет в большой емкости. Я просто сделаю перевалку. Достану куст и высажу в теплице. И в итоге я буду получать очень ранний
ранний урожай. Вот высадил в теплицу уже с перчиками, и в мае уже опять собираешь, продолжаешь собирать этот урожай. Поэтому если вы выращиваете вот так вот перчик в домашних условиях, ну, вот просто для забавы какой-то, да, ну, какой тут уже урожай будет, ну, пару каких-то перчиков вырастет, но затем его не выбрасывайте, посадите в теплицу. То же самое касается и томатов. Посмотрите, вот они цветут, сколько цветочков, завязи, возможно, они еще будут себя очень хорошо чувствовать и весной, и можно в теплицу пересадить. А если лень, допустим, пересаживать, уже там плодоношение заканчивается, как-то мало приростов, вы можете спокойно где-то отрезать макушечки, какие-то появятся пасынки, укоренить их и опять же высадить у себя в теплицу, либо в открытый грунт. Вот такие работы я делаю зимой. Пишите в комментариях, а чем вы занимаетесь. На этом все. Спасибо за лайки и подписку. Всем пока.